Sayurada Madhava Kunjabihari Sayurada Madhava Kunjabihari Gopijana Vallabha Girivarandhari Gopijana Vallabha Girivarandhari Yashoda Nandana Vraja Janarandhana Yashoda Nandana Vraja Janarandhana Yamuna Tira Vannachari Yamuna Tira Vannachari Sayurada Madhava Kunjabihari Sayurada Madhava Kunjabihari Gopijana Vallabha Girivarandhari Gopijana Vallabha Girivarandhari Yashoda Nandana Vraja Janarandhana Yashoda Nandana Vraja Janarandhana Yamuna Tira Vannachari Yamuna Tira Vannachari Sayurada Madhava Kunjabihari Sayurada Madhava Kunjabihari Gopijana Vallabha Giri
varandari Gopijana balaba girivarandari Yashoda nandana vraja janaranjana Yashoda nandana vraja janaranjana Yamuna tira vanna chari Yamuna tira vanna chari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Prabhupada, Jayo Jayo Prabhupada. Shrila Prabhupada ki. Nita Gau Premanande. Hare Krishna. Мы сегодня читаем Шримад Бхагаватам. Шримад Бхагаватам Амала Пурана ки. Хари Кришна. Шримад Бхагаватам, песня 8, глава 5. Полубоги просят у Господа защиты. Текст 7. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Седьмой текст. Шаштха. Ча, чакшуша, путраха, чакшуша, нама, ваи, манху, пуру, пурша, судьюмна, прамукхя, чакшуша атмаджах. Шастхашта чакшуша путраш. Шастхашта чакшуша путраш. Чакшушо намавай манугу. Чакшушо намавай манугу.
Пуру Пуруша Садюнам. Ну да. Хорошо. Пуру Пуруша Садюмна Прамукьяш. Пуру Пуруша Садюмна Прамукьяш. Чакшушатма джага. Чакшушатма джага. Шашташ путраш. Чакшушо намалай манху. Пуру Пуруша Садюмна Прамукхаш. Чакшушатма джага. Матаджи желают? Нет. Перевод слов. Шаштха. Шестой. Ча. И. Чакшуша. Чакшу. Путраха. Сын. Чакшуша. Чакшуша. Нама. По имени. Ваи. Поистине. Манугу. Ману, Пуру, Пуру, Пуруша, Пуруша, Садюмна, Садюмна, Прамука, те, во главе которых, Чакшуша Атмаджах, сыновья Чакшуши. Перевод. Чакшуша стал шестым Ману. У него родилось много сыновей, и главными из них были Пуру, Пуруша и Судьюмна. И поскольку тут нет комментария, мы переходим к следующему тексту. Итак, аж до 16-го. Текст 8. Индру мантро друмастатра дева апья дайо ганага. Муная статра вай раджан хавишмат вирокадаяха. В эпоху правления Чакшуши Ману царь небес носил имя Мантра Друмы. В числе полубогов были Апьи, а в числе великих мудрецов Хавишман и Вирака. Текст 9. Татрапи девасамбхут Тьям вайраджасья бхаватсутаха аджито нама бхагаван амшина джатагах патихи. В эту шестую манвантару Господь Вишну, властелин вселенной, нисшел в образе частичного воплощения. Он явился из лона Дева Самбхути, жены Вайраджи, и имя его было Аджита. Текст 10. Падьотхими на нирматхя суранам сидхита сутха браманом басидритаха курмарупена мандраха. Вспадхав
Спахтав молочный океан, Аджита обрел нектар для полубогов. В обличии черепахи он передвигался в глубине океана из стороны в сторону, держа на спине огромную гору Мандара. Тексты 11-12. Шри Раджо Вача Ятха Бхагавата Брахман Матхита Кширасан Сагараха Ятартхам Я Яташчадрим Датхарамбху Чаратмана Ядхамритам сурайх праптам кимчаньята бхаваттаттаха этад бхагавата карма вадасва прамад бхутам. Царь Парикшит спросил: «О великий Брахман Шукадева Госвами, зачем и как Господь Вишну вспахтал молочный океан? Почему он погрузился в него в облике черепахи и держал на спине гору Мандара? Как полубогам достался нектар? И что еще появилось на свет от пахтания океана? Прошу тебя, поведай мне об этих всех чудесных деяниях Господа». Тавая сантхятманина махимна сатьявампатехе найти трьяпти мечитам сучирам тапитам. Мое сердце, измученное тремя видами страданий материального бытия, все еще не насытилось твоими рассказами о славных деяниях Верховного Господа, покровителя преданных. Шисута увача сам пришто Бхагаван энам эвам дай Паяна суто двиджаха Абхинандья харьер вирьям Абхьячаштум прачакраме. Шисута Госвами сказал: «О мудрые брахманы, собравшиеся здесь на Эмишарании! Когда Шукадева Госвами, сын Двайапаяны, услышал вопросы царя, он похвалил его и стал говорить дальше, стараясь описать величие Верховной Личности Бога. Шишука вача ядаютхе сурардева батхямана шитаюдхайх гатасво нилатита ноттиштхерансма бхурья бхуришаха яда дурваса шапена сендра лока трайонрипа них шри кашчабхавам статра нешур и джидия крияха. Шукадева Госвами сказал: «Когда в одной из битв асуры яростно атаковали полубогов с помощью змей, полубоги потерпели поражение, и многие из них погибли. Оживить их было уже невозможно. В то время, о царь, на полубогах лежало проклятие Дурвасы Муни, поэтому все три мира страдали от нищеты, и никто не мог совершать обряды. Все это привело мир к очень печальным последствиям». Комментарий его божественной милости Аче, Бхактивиданты с вами, Шрила Прабхупады. В шастрах есть история о том, как Дурваса Муни, проходя однажды по дороге, увидел Индру, восседающего на слоне, и поднес ему гирлянду, сняв ее с себя. Индра же, обуянный гордыней, взял гирлянду и, не выразив Дурвасе никакого почтения, небрежно накинул ее на хобот своего слона. Слон, неразумное животное, не мог по достоинству оценить этот подарок, поэтому он просто бросил ее себе под ноги и растоптал. Оскорбленный таким отношением, Дурваса Муни тут же проклял Индру: «Да постигнет тебя нищета, да лишишься ты всех своих богатств». И тогда полубоги, страдавшие с одной стороны от нападения демонов, а с другой стороны от проклятия Дурвасы Муни, лишились всех материальных богатств в трех мирах. Быть чересчур богатым в материальном мире небезопасно. Богатый человек не думает ни о ком, кроме себя, и потому может легко оскорбить возвышенного преданного или великого святого.
Так влияет на человека материальное богатство. Поэтому Шукадева Госвами говорит: «Дхана дурма дантха» – слишком большое богатство ослепляет человека. Подобное случилось даже с Индрой в его небесном царстве. Что тогда говорить о тех, кто живет на земле? Богатый человек особенно должен учиться хранить благоразумие и правильно вести себя со вайшнавами и святыми, иначе он непременно падет. Ом агьяна тимираннася агьянанджана шалакая чакшурун милитамина тасмай шри гураве намаха шри читанья ману вишнам стапитам ману бутале своям рупа кадамаям дадати сва паданьтикам ванча калпатару весча крипа синхювяйвача патитанам паванебью вайшнавебью намо намаха джай шри кришна чайтанья прабу нитянанда шри адвайта гададхара шри васади гаура бхакта вринда Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Нама Вишну Падая Кришна, Прочитай, Мире, Шамбринга Павла Кришна, Скоро, очень скоро Шукадева Госвами расскажет очень красивую, широкомасштабную историю о том, как полубоги вместе с демонами договорились о временном перемирии и пахтали молочный океан. Вызвано это было тем, что полубоги обратились к Господу Вишну за помощью, потому как демоны одерживали победу и теснили полубогов, забирая у них все новые и новые миры, вот, и планеты в этой вселенной. И они обладали большой силой. Полубоги же были ослаблены. И здесь написано, что одна из причин это было проклятие Дурвасы Муни, которое было наложено на царя Индру и всех остальных. И мы видим, что Дурваса Муни это адепт Господа Шивы. А мы знаем, что если мы поклоняемся кому-то, служим кому-то, выражаем почтение и медитируем на эту личность, то качества личности передаются нам. И точно так же, как мы знаем, что Господь Шива – это тот, кого можно очень легко умилостивить, но в то же самое время очень легко и разгневать, мы видим, что на его адептах, последователях, бхактах, его преданных тоже проявляются эти же самые качества. Вот Дурваса Муни был очень милостив вначале, и просто увидев Индру из своего расположения, он ему подарил гирлянду. Но когда он увидел, как Индра отнесся к этому, он сразу же сменил свою милость на гнев. И проклял не только Индру, но и все сословия полубогов заодно. В результате чего они сразу же лишились своей силы, богатства, влияния, могущества. И стали терпеть поражение за поражением. И в свою очередь это было из-за того, что вот это проклятие сработало, и даже Брихаспати, духовный учитель полубогов, он ничего не мог с этим поделать. Он ничего не мог никак нейтрализовать. Он говорит, апаратха есть апаратха. Вы оскорбили святого, вы оскорбили возвышенного преданного Господа Шивы, и тут, говорится, уже ничего ты не можешь сделать, потому что это очень сильное. Тут как бы просить у меня защиты нет смысла, потому что против такого защиты нету просто. Если вы помните, Господь Читания говорил то же самое. Он говорил, что все, что человек достигает, идя по духовному пути, на пути преданности, на пути служения Господу, на пути служения остальным вайшнавам его, оно никогда не уничтожается. Вот материальные достижения, они уничтожаются, разрушаются со временем, там, но это всегда сохраняется. И даже если человек не смог вернуться к Господу в этой жизни, то все, что, все его духовные достижения, они остаются. И рождаясь снова, он начинает продолжать свой путь с того момента, на котором он остановился. То есть он попадает в хорошую семью, в семью верующих людей, в семью преданных, которые поклоняются Господу. Все знания его сохраняются, если он берет книги,
например, он уже читает их, как будто он это уже знает, у него возникает. То есть ему все это ложится, и он раз-раз-раз очень быстро добирается до того уровня, на котором остановился, и потом дальше начинает прогрессировать. И только одна вещь может это все обнулить. Это вайшнава апарадха. Тут ничто не может уничтожить духовные достижения, но вайшнава апарадха может. Поэтому какое сравнение есть? Бешеный слон, который врывается в дом, и вы знаете, что стоит слону сделать одно какое-то движение, да, маленькое, он здоровая махина такая, которая может сразу дом этот повалить. То есть это очень сложная вещь. И против этого вот, он говорит, ничего, Брихаспати говорит, не прячьтесь за моей спиной, там, не пытайтесь меня как-то использовать для того, чтобы я вам это проклятие нейтрализовал. Теперь все уже. Это очень имеет большую силу. И полубоги начали терять, значит, свое могущество, и демоны, вот как здесь пишет Шрила Прабхупада и в этом комментарии, начали их убивать, и потери были невосполнимы. То есть они потеряли очень много своих воинов и терпели поражение. Демоны наступали. А демоны, кстати, в свое время, наоборот, очень усердно поклонялись и служили своему духовному учителю. Как его зовут, кстати? Шукрачарья. Они заслужили его милость, и он их всех благословлял и дал им вот этот вот рецепт, как исцеляться, дал им специальное там снадобье, и все, кто у них падали убитыми, при окроплении этим снадобьем они снова оживали. То есть поэтому вот так вот. Они наоборот получали милость от своего гуру. И вот это нам говорит о том, что все наше вообще развитие и продвижение в руках преданных находится. Потому что если преданные довольны нами, они благословят, и у нас будет очень мощный духовный прогресс. Но если мы так себя ведем, что преданные недовольны, и они не дают нам благословений, то тогда мы будем буксовать там, как-то тащиться в хвосте где-то, там серединки на половинку, что-то такое делать, в общем, то туда, то сюда, всякие там проблемы и так далее. Вот это как бы наглядно. Потому что иногда у человека возникает впечатление, что вот я и Кришна, а остальное все это так, до лампочки, короче. И вот он, я, Кришна, да? Вот больше никого для меня нету, главное, что я и Кришна есть. Вот. Угу. Как здесь пишет Шрила Прабхупада, богатый человек думает только о себе. Он думает, что только я есть и Господь, а все остальные. Ну вот наказа реальность другая. Это что даже Господь не будет защищать от вайшнава аппарата. Даже гуру не будет защищать от вайшнава аппарата. Потому что если мы игнорируем общество преданных, считаем, что оно нам ничем помочь не может, и поэтому внимания не заслуживает, то тогда мы совершаем большую ошибку. Потому что благословение преданного, любого причем, оно имеет огромную силу. Потому что почему, в первую очередь? Потому что Господь очень это поддерживает. Он говорит, не тот слуга мой, который говорит, что я слуга Господа, а тот мой на самом деле слуга, который является слугой, слуги моего слуги. То есть вот как бы критерий, лакмусовая бумажка, как мы по отношению вот таким же, как мы, вокруг себя относимся, вот это же и показатель того, как Господь будет нам потом помогать. Если мы игнорируем всех, то тогда Господь тоже будет нас игнорировать. Если мы служим всем остальным, значит, тогда Господь будет поддерживать нас и давать нам большую поддержку и защиту. И что тогда получилось? Тогда получилось, что полубоги пришли, посыпав голову пеплом Господу Вишну, и сказали, помоги, вот, терпим поражение, демоны побеждают, скоро вообще тьма наступит во всем белом свете. Вот, мы не сможем ничего сделать с этим, без тебя мы ничего не можем. То есть, понимаете, вот это самое, дошло наконец-таки, что без поддержки Господа ничего не можем. Вот это иногда бывает так, что Господь нас подводит к тому, чтобы мы сделали этот вывод. У нас такую ситуацию ставит, что мы предавались.
Да, что мы поняли, что вот без Господа нам ничего, мы уже все не можем ничего, поэтому только надо обращаться за помощью. То же самое они пришли и сказали, ну вот мы уже сами ничего сделать не можем, теперь только вот твоя милость нам может помочь. И Господь тогда сказал, хорошо, говорит. Ну, а дальше уже вот эта история начинается про пахтание молочного океана. Я не знаю, стоит ли заранее ее рассказывать, или всему свое время. Но он им дал интересную вещь. Он говорит, вы заключите с демонами перемирие и заинтересуйте их, потому что, чтобы вы тоже стали неуязвимыми и бессмертными, по крайней мере, в данной ситуации. Для этого нужно пахтать океан. А сами вы не сможете это сделать без помощи демонов. Поэтому в ваших интересах сейчас с демонами заключить перемирие и совместными усилиями пахтать океан. И они получат то, что они хотят, и вам будет то, что вам нужно. Ну а остальное, там, чтобы то, что вам нужно, то есть нектар бессмертия попал к вам, это я уже сам улажу. Там, как бы, это уже мое дело. Главное, ваше дело вот это. Такая суть этой истории. Ну а что дальше, потом мы узнаем. Но здесь Шрила Прабхупада также говорит, что нужно быть очень осторожным, потому что очень часто какие-то материальные достижения ослепляют человека. И создается определенная иллюзия, что если он очень успешен на материальном поприще, в данном случае приводится пример Индры, который обладал властью, был царем полубогов и также безмерно богат. Он может возомнить очень много и считать, что выражать почтение святым, преданным Господа Вайшнавам, это дело второстепенное. Вот, потому что кто они такие? Нищие, правильно? Не гроша за душой. Ходят все время, попрошайничают. Так, строят из себя кого-то, там, какие-то мантры, ну и что. А, да, возникает такая иллюзия. А главное это вот как бы то, что мы можем реально достичь. Вот реально. И для такого человека достичь что-то реально, это значит накопить денег, там, что-то большим чем-то обладать, какого-то материального влияния достичь, что-то, в общем, какие-то такие, как-то какой-то успех достичь в этом на материальном поприще. И он начинает этим гордиться. Говорит, вот вы же все равно вот ко мне придете, да? Вот вам что-то надо, когда вы же ко мне приходите, начинаете просить. Я вам милостиво отстегиваю, там, что вам надо. Да? Вот. И поэтому получается, что я выше стою, правильно? Вы же от меня зависите. Вы же ко мне приходите все. Значит, я великий. Поэтому, типа, ну ладно, говорит. Это так сознание наше работает. И вот плохо, когда это сознание затвердевает. Вот когда человека ослепляет эти его материальные достижения, он даже не понимает, благодаря кому, благодаря чему это все происходит. А происходить это может по нескольким причинам. Либо в прошлой жизни он очень сильно предавался Господу и получил эти благословения как побочный эффект своего служения. Вот. Потому что тому, кто поклоняется Господу, но у него есть материальные желания еще при этом, Господь эти материальные желания исполняет тоже, дабы укрепить веру и дать возможность человеку продвигаться дальше. С учетом того, что когда-то он все-таки поймет, что это ерунда, и избавится. Но тем не менее, ему тоже дается это. Вот. И поэтому в этот раз он получает хорошую карму. И благодаря этой хорошей карме, благодаря прошлым благословениям, прошлым достижениям в своем предании Господу, он обретает материальное богатство. Вот. Он это забывает, конечно же, потому что думает, что это только благодаря его собственным способностям, его собственному умению, его собственному там, какому-то навыкам и так далее, он чего-то достиг. Поэтому он велик, так? Он велик. Он об этом забывает. И вот если сознание вот утвердилось в этом и стало твердым, да? Вот смотрите, глина, она когда сырая, и из нее можно что-то вылепливать, месить, да, там какие-то те самые делать,
формы ей придавать разнообразные. Причем можно одну менять на другую. Но если она уже запеклась, если она уже затвердела, если она уже запеклась, то что тут уже сделаешь? Уже ничего с нее не вылепишь. Только раскрошить, да, и все. Больше никак не изменить ничего нельзя. И вот очень-очень нежелательно, чтобы это наше сознание не окаменело, чтобы оно вот так вот не запеклось и не стало вот таким твердым, неперерабатываемым материалом, чтобы оно потеряло свою пластичность, гибкость, вот это вот свойство, которое присуще сырому материалу, из которого лепят. И если это сознание вот в таком виде затвердевает, тогда очень сложно что-либо пробудить, объяснить или какие-то проложить следственные, причинно-следственные связи. А поэтому человек, он так и начинает себя считать великим, что те же самые святые, которые к нему ходят за милостью, да, они от него зависят. Значит, он выше их находится, и поэтому можно пренебрегать своим отношением к ним. Вот отсюда и идут апарадхи. Но понимаете, это он нарвался на Дурвасамуни просто. Если бы это был смиренный там вайшнав, скажем, да, сказал бы, ну, на нет и сюда нет, как говорится, и пошел бы дальше. Вот. Но Дурвасамуни был адептом Господа Шивы, поэтому он сразу пришел в гнев. Сказал, ага, раз такое дело, ну тогда вот. И проклял не только Индру, но и всех остальных полубогов заодно тоже, чтобы почувствовали, что это значит. Не выражать почтение. Поэтому для нас очень важно иметь в виду следующее. Что, во-первых, наш духовный прогресс зависит от благословения окружающих. От благословения окружающих преданных. Однажды еще в далекие времена были уже фестивали, и на фестивалях, там же с утра тоже стандартная программа, Мангаларат, Нарисимха, Туласи Пуджа. Да? И вот я видел, как один старший преданный, который еще во времена Шрилы Прабхупады стал преданным, он, когда вокруг Туласи, да, ходят вот так вот преданные, поют Туласи Пранаму, он так в сторону отходил, в уголок вставал, там, вернее, садился, и поклон каждому вот так вот делал из этого угла. То есть, да, перед нами идет, да, цепочка преданных, которые вот так вот ходят, и он, значит, каждому вот это вот делал поклон. Я тогда подумал, вот для чего же это? Но потом начал понимать, что человек-то знающий, человек-то понимающий вот эти все вещи, человек-то осведомленный в том, что если мы не выражаем преданным почтение, если мы не поклоняемся им, если мы не хотим получить благословение от преданных, причем он же не выбирал там, а, вот это вот там Бхакта Петя, там, допустим, 10 дней в сознании Кришны, пусть проходит. Там, а вот там Брахман идет, да, с толстым шнуром, там, значит, о, вот ему я буду вот поклоняться. Он всем поклонялся, всем, кто проходил мимо него. А там же цепочка большая такая была. То есть я так понял, что это человек, понимающий, откуда что вообще берется. И поэтому он не... Вот, видел, такая возможность появилась, он сразу начал поклоняться всем, понимая, потому что для этого это является гарантией того, что он прогрессировать будет. Говорите, а что означает прогрессировать? Это означает, что в первую очередь у нас развивается привязанность к святому имени. Угу. Это самое основное. Вот если есть привязанность к святому имени, оно удивительным образом работает. Если есть привязанность к святому имени, она пересиливает все остальные привязанности. У нас развивается привязанность к формам Господа. Да? Мы начинаем видеть Господа там. Это прогресс? Прогресс. Мы начинаем смотреть, и мы начинаем видеть, что это Господь. Мы начинаем привязываться к чтению о Господе.
к играм Господа, понимая их суть и черпая оттуда нектар для себя. Это прогресс? Это прогресс. То есть то, что там мы читаем иногда как просто как какие-то описания, для нас это начинает становиться естественным, живым и настоящим. Что не просто сказки там, да, допустим, а мы начинаем понимать, как это вживую все, и ощущать это все. Мы начинаем что еще понимать? Препятствия, привязанности, какие-то тенденции, с которыми нам было трудно бороться, они начинают ослабевать и уходить. А у нас же, кроме того, что есть те привязанности, от которых мы освободиться хотим, есть еще другие, которые мы понимаем, что это плохие привязанности, но избавляться от них не хотим. И бережно их храним на черный день, да, думая, ну вот когда-нибудь там все-таки может пригодиться. Да, вот такое вот есть. Так вот, от них избавляться намного труднее, чем от тех, которых мы избавиться реально хотим. Но когда мы начинаем прогрессировать, они теряют для нас свое значение, они теряют для нас свою важность, и они тоже уходят. Вот. Это называется духовный прогресс. И, видимо, тот человек понимал, вот в чем залог духовного прогресса, в чем главная причина духовного прогресса и откуда он возникает. Поэтому он кланялся каждому преданному, который проходил мимо него. Вот. Кто-то там подкосился в его сторону, что-то там улыбался, что-то еще говорил, но его там не смущало нисколько. Он знал, что сейчас у меня есть возможность вот, получить нектар, получать пыль тем, что я просто выражаю почтение. Просто выражаю почтение. И за это уже Господь будет действовать так, что на меня будет падать благословение. Он практиковал вот такой вот метод. Я не знаю, потом не видел его ни до, ни после, но это очень врезалось в мое сознание. Ну что, я еще раз повторю, я понял, что этот человек знает суть вещей. Он знает, откуда берется прогресс. Поэтому эти истории, они учат нас еще раз и еще раз к тому, чтобы мы не пренебрегали вайшнавами, чтобы мы не оскорбляли их, чтобы мы поклонялись и выражали им почтение. И тогда мы избежим тех проблем, которые вот Индра получил. И более того, мы еще, мало того, что мы их избежим, мы еще и получим очень много благословений для расчищения пути своего духовного продвижения. Харе Кришна. Пожалуй, здесь можно остановиться. И если что-то я недосказал или упустил, давайте проясним. Хари Кришна, спасибо большое за лекцию. Я прошу прощения, не до конца еще совсем вычитался, ну да, давайте. Из этого стиха и из вашего рассказа, ну вот видно, что материальное богатство является препятствием. Оно сделало Индру и полубогов гордыми, и они в результате были прокляты. Вот как нам, если богатство пришло, и что с ним делать, и если мы будем, ну, как-то, я не знаю, отказываться от того, что пришло, и все будем, вот так как вы говорили, что ну, попрошайки, там, нищие, то это может плохо сказаться на проповеди, потому что люди будут смотреть, что какие-то странные, ну, нищие там попрошайничают. Вот. И, ну, то есть это то, что называется маргиналы. Вот как найти баланс между этими вещами, чтобы, ну, если есть процветающие при, ну, в материальном отношении, чтобы это не стало, с одной стороны, причиной падения, а с другой стороны,
проповеди не было отталкивающим, если мы отказываемся от этого. Как вот это вот. Понятно. Сразу вспомнилась история про Паундарика Веденитхи. Такой был Раджа, царь, был безмерно богат. У него даже руки не соединялись из-за количества перстней, которые там пальцы не соединялись. И однажды, если я ошибаюсь, поправьте, но гуру взял своего ученика, а ученик спросил, кто у нас тот самый возвышенный преданный в округе? И он его повел, говорит, идем покажу. Он его привел во дворец, где сидел этот Паундарика Веденитхи на троне. Там золотом было все обвешано, танцовщицы выплясывали. И он говорит, вот смотри, вот он, ученик. Говорит, да как это так? Вы, духовный учитель, что, меня это разыгрываете? Это же материалист! Вообще, у него золото тут лопатой, не хватит лопат у нас, чтобы разгрести. Вот. Женщины там, то все. Говорит, как это, какой он преданный. И тогда гуру говорит, смотри. И он попросил слова, музыка стихла. Он взял Шримад-Бхагава там и начал оттуда шлоки читать из 10-й песни про игры Кришны. И Паундарика Веденитхи, услышав это, пришел в духовный экстаз, у него слезы потекли, волосы встали дыбом, там затрясло, он упал, скатился с этого трона, там схватился за стопы гуру, и, рыдая, там просил продолжать и не останавливаться. Говорит, вот, говорит, смотри. Говорит. И при этом, при всем, он вот в этом во всем, он не привязан к этому. Потому что сейчас мы увидели, к чему он на самом деле привязан. Не к этому, а вот он привязан к Кришне. И это делает его, тем, кто на самом деле является. То есть, он сказал ему, что нужно отделять, что человеку пришло по его материальной карме, и что он собой сам представляет на самом деле. Это не всегда одно и то же. И к человеку может много приходить, но важно не то, что к нему приходит, а как он относится к этому. Если он считает, что это мое, и лелеет это, да, с большой жадностью, все это перебирая, там, да, наслаждаясь всем этим, сожалея, там, если что-то где-то, утрата какая-то пришла, и развивая к этому большую-большую вот такую зависимость от этого всего, то это материалист. Потому что, во-первых, он считает, что это все принадлежит ему, во-вторых, он очень сильно зависит и наслаждается этим всем. И у него нет дела до Бога вообще никакого. Но другое, если человек понимает, что все, что к нему пришло, это пришло, да, само по карме там или по милости Господа, но это не является моей собственностью, а дано мне для того, чтобы я мог и сам развиваться, и другим помогать развиваться. И использовал все это в преданном служении, вот это все, что ко мне пришло, это тогда другая сторона совершенно. Потому что в Бхагавад-гите, как Кришна говорит, помните, он сравнивает йога. Он сравнивает йога с лепестком лотоса, который, находясь в воде, не соприкасается с ней, остается сухим. Точно так же и сознание йога настоящего, оно, находясь в гуще материи, в гуще материальных этих всех, не соединяется с ним, а остается сосредоточенным на Кришне. Это, говорит, настоящий йог. Поэтому и каким образом это можно сделать? Если то, что к нам приходит, мы используем в преданном служении и задействуем, это называется юкта-вайрагья. А юкта-вайрагья это как переводится? Правильное или истинное отречение. То есть просто это все отвергнуть и сказать, я от этого отрекаюсь. Шрила Прабхупада говорил, это глупо. Потому что как можно отвергнуть и отрекаться от того, что и так не твое? Оно не мое, оно пришло. Да, оно мне дано, но оно мне дано в пользование. Я просто как бы ответственный человек, которому это дали для того, чтобы он это использовал. А для чего использовал? Чтобы он грамотно это использовал. Но это не его. И поэтому отрекаться от того, что и так не мое, это глупое отречение. Он говорит, это имперсоналисты так делают.
А вайшнавы, говорит, они, у них настоящее отречение, потому что они просто понимают, что все принадлежит Господу, да, и используют это в служении. И тогда он не привязан к этому, и в то же самое время он приносит пользу всем остальным тем, что он это задействует, ну вот, в проповеди, в распространении сознания Кришны, в других вещах, которые способствуют привлечению людей к сознанию Кришны и так далее. И таким образом он остается сухим, даже несмотря на то, что погружен вот в эти волны материальной природы. Неправильно? То есть задействовать, все можно задействовать в служении. Вот это, вот если коротко так сказать. Спасибо большое. А вот еще такой вопрос. Дурваса Муни, про него говорится, что он был, ну, великим преданным Господа Шивы. И у нас всегда, ну, мы, вот вы сейчас говорили, что преданный, он поклоняется всем, не только браманам с толстым шнуром. А Дурваса Муни, он проявил, ну, гнев, когда ему не понравилось, там, как обошлись с его подарком, он тут же, ну, серьезное такое проклятие, причем еще и другим досталось, то есть... Он как, ну, даже демоническое какое качество проявил. Как же это сочетается, преданность его Шиве и демонические качества? Ну, потому что святой иногда может проклясть. Но его гнев отличается от гнева, скажем, материалиста. Потому что его гнев направлен не на личность саму, вот эту, не на дживу, а на то, как над этой дживой берут вверх оболочки, которые заставляют ее плясать под свою дудку. На его оскверненный разум, на его оскверненный ум, на его эго, на вот это. Он негодует по поводу этого. И проклятие его... является сразу же одновременно и благословением. Потому что проклиная, он вроде со стороны это кажется каким-то актом мести или гнева, или, да, или что-то, какой-то, да, ответного удара, допустим. Но на самом деле это делается на благо этой дживы. Потому что благодаря этому проклятию он очистится, его эго, да, уменьшится. Вот, он, лишаясь чего-то, живо начинает прозревать. Зачастую так бывает. То есть, если одним методом не получается, то есть дали богатство, дали положение, дали власть, и человек загордился. Не получилось? Значит, тогда другой метод есть для просветления. Всего этого лишить, опустить на дно и заставить прозревать там. То есть, вот как бы два варианта. Одним не получается, значит, тогда включается план Б. Вот такой. Тогда, значит, но это святой, если проклинает, в этом проклятии всегда есть благословение, и оно идет на пользу этой дживе. Оно идет для того, чтобы она очистилась от ненужного хлама, который у нее в голове, и прозрев, потом начала правильно себя вести, изменилась. Все это направлено на трансформацию. Поэтому есть разница между материалистом, который проклинает кого-то из-за того, что его эго задето. А проклятие в данном случае святого, это больше похоже на лекарство. Потому что иногда мы идем к хирургу, который нам, чтобы вылечить нас, делает нам больно. Да? Вскрывает рану или еще что-то, но потом мы спасибо говорим. Потому что он нас избавил от большей беды. Так же и тут. Иногда наше эго нуждается вот в каком-то скальпеле, которым нужно покромсать ненужные вещи, которые там наросли. Ну, что делать? Вот в этом разница есть. И мы можем в шастрах увидеть очень много проклятий, когда святые проклинали кого-то. Но мы видим, что это потом приносило пользу этим личностям. Они прозревали, они начинали раскаиваться, они осознавали все, понимали.
Вот тогда до них доходило, что они были неправы, и благодаря этому они очищались и становились потом нормальными преданными. Шли по пути прогресса. Мне показывают крест на крест, все, время исчерпалось. Спасибо большое всем за участие. Шримад Бхагаватам ки, Шрила Прабхупада ки. Слава всем, Сарваш.